Где-то около года назад в объективы наших камер попал Renault Megane. Это вызвало какую-то волну интереса у вас. Десятки комментариев под видео было. Расскажите поподробнее о Renault Megane. Что это за чудо-машина? Вот сейчас выяснилось, что владелец-то у Renault сменился. Буквально на днях ее приобрел Александр Бочкарев, руководитель команды Foxbox и, собственно, ее же и пилот. Здравствуйте, Александр. Здравствуйте, Егор. С покупкой. Спасибо большое. Все, мы на эту машину, покупая ее, возлагаем достаточно большие надежды, поскольку это ее компоновка, ее развесовка, это достаточно уникальный автомобиль. Сейчас ее провели полную проверку машины, сделали ребилд. И, конечно, перед началом ее спортивной, даже тренировочной эксплуатации, ее необходимо обработать супротеком везде. То есть любые пары трения, где доступно, надо туда внедрить трибосоставы. Давайте перечислим. Движок, редукторы, шрусы. Обработка редукторов ведущих мостов, коробки передач, раздаточные коробки, двигатели – это основные элементы. Ну и приводных валов, пожалуй, тоже главнейшее. Это то, что где присутствуют пары трения, все должно быть обработано трибосоставами. Это и облегчает скольжение в этих парах и предохраняет пары от износа. И вот сейчас мы обрабатываем редуктор переднего моста, и у нас с ним был интересный случай во время гонки в Астрахани. На первом этапе гонки у нас загудел мост, и вот как раз механик Роман должен был полночи уделить вопросам замены этого редуктора, и они были очень удручены такими перспективами. И, соответственно, соблазнительное предложение компании «Супротек» обработать это все трибосоставом и попробовать спасти, проехать этап без приключений, конечно, очень всех нас заинтересовало. Вчера были тестовые заезды, и в ходе них у нас загудел редуктор переднего моста. Вот, вчера мы залили туда, прямо на месте залили Супротек Offroad редуктор. Есть такой. И попробовали как раз по дороге с тестов, пока звук не прекратился. Ага. Вот, у нас есть запасной редуктор, то есть мы можем его даже за ночь попробовать его поменять. То есть все механики должны не ложиться спать? Да, ночью поменять редуктор. Или другая альтернатива, мы попробуем залить туда удвоенную дозу трибосостава и посмотреть, что получится. Но для этого, конечно, механикам такая перспектива гораздо больше нравится. То есть либо им ночь не спать, либо сейчас они вывешивают машину. Мы зальем как раз, и после этого надо будет час гонять машину на подвесе, чтобы колеса крутилось, чтобы она проехала у нас километров 50, а лучше 100, как сказал главный технолог Супротека. Какие шансы он дает? Ну, вот мы решили посмотреть, что получится, то есть все-таки не менять редуктор. В эту ночь страшно. Все страшно. Мы должны доехать, мы должны на финише-то быть, а лучше в призах. Это большая ответственность для компании «Супротек». И после этого машина у нас на весу, на подвесе проехала 60 километров. Чтобы все там усвоилось, прижилось, перемешалось и прикаталось. И на следующий день мы продолжили гонку. И заметили, что он гудеть перестал. Чуть-чуть еще подгуживал на обратной нагрузке, то есть в режиме торможения двигателем. Потом был еще один этап гонки, где мы просто уже начали забывать, что такая проблема была. То есть вы после гонки решили ничего не менять? Мы про нее забыли, про эту проблему. Потом была еще гонка, потом еще гонка. И вот, наконец, в Иваново уже, когда мы, видимо, настолько обнаглели, что просто забыли слова благодарности за это дело, к нам как раз подошел Егор. А приключения пошли, у нас полностью глиной забит радиатор. Мы его уже промыли один раз, промыли второй раз, и всю воду израсходовали, соответственно. Дальше уже все, кино не будет. Слушайте, Александр, радиатор, понятно, он был не обработан. Я совсем забыл. Мы мост-то не меняли, и вообще про это дело забыли. Мы ездим с этим мостом.
То есть две Вот. гонки уже... Уже 2 гонки, да, и сейчас Лязон еще 40 километров нам... Нет, мы забыли, что он есть. Вот, то есть редуктор гудеть перестал. Вот, и сейчас в машине до сих пор в Mitsubishi Pajero есть он до стоит сих пор там стоит? именно тот редуктор. А тот редуктор, который новый, должен был пойти ему на замену, но сейчас лежит на том же месте в техничке, в составе ЗИПа. И, кстати, что к этой машине очень как бы позитивно, что у нас, так как это тоже на агрегатах Mitsubishi Pajero, у нас половина ЗИПа идентична. Очень удобно. То есть все запасы не пропадут. Да.